6 лет ложусь в 4 утра, и меня это задолбало. Привет, я Аня, и я фотограф. И как творческий человек далека от графиков, планирования и всех подобных систем. Короче, все эти годы беспорядок был не только в моей комнате, но и в моей жизни. И только в последнее время я чувствую себя истощенной, измученной и замечаю, что в день меня хватает, на одну задачу. Хочу это менять, и поэтому начинаю следить за режимом, чтобы понять, как я буду себя чувствовать. Уже неделю встаю рано, и пока что могу сказать, что для моего тела и мозга подъем в 9 утра — это титанический труд. Если вам тоже интересно, как режим сна повлияет на мою жизнь, то оставайтесь на связи. Буду рассказывать про изменения.